Здравствуй, мой друг. Очень хорошо, что ты пришел. Проходи сюда, поближе к камину. Найди мягкие подушки. Располагайся поудобнее. Расслабься. И слушай, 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 слушай. Сегодня мы будем знакомиться с французской литературной сказкой 17-18 веков. Вольтер. Что нравится, что нравится дамам. Дитя мое, я вижу, вы угрюмы, и вас томят мучительные думы. Откройтесь мне, на свете много мук, но излияние души облегчает, и утешение находишь вдруг. Я знаю много, годы умудряют, и многим несчастливцам мой совет, случаясь, помогал избегнуть бед. Ах, добрая душа, Робер ответил, какой совет теперь меня спасет? Своей жертвой рок меня наметил, и завтра я взойду на эшафот. Коль не скажу в совете королевы, что любу женщину, не вызвав гнева. Старушка говорит ему, сынок, ко мне вас привела Господня воля. Без страха ко двору явитесь срок, бояться казни вам не надо боли. Со мною вместе вы должны пойти, секреты я вам открою по пути. Но за спасение право я имею от вас вознаграждение обрести. Возьму я то, что мне всего милее. Неблагодарность всех грехов черней. Кляните же красой моих очей, что будет все по моему желанию. Сдержав улыбку, дал он обещание. А вы не смейтесь, речь не о пустом, заметила карга. И вот вдвоем они пред королевою предстали. Немедленно судилище созвали, и рыцарь так держал пред ним ответ. Сударыня, я знаю ваш секрет, проведал ваше главное пристрастие, везде, всегда, в былом, теперь и впредь. Не в том любая дама видит счастье, чтоб множество любовников иметь, но всех сословий жен, девы, вдовы, дурные, красивы, ласковы, суровы, желают все, по мнению моему, любой ценой главенствовать в дому. Для женщин власть всегда на первом месте, и в этом я уверен, хоть повесьте. Признавши справедливость этих слов, решили дамы, что ответ толков. И Берти руку целовал с поклоном оправданный Робер, когда пред троном предстала грязная в лохмотьях вся старуха, правосудия прося, и следующим образом взывая о Берта: о владычица благая, чей слово лжи не вымолвил язык, чей острый ум все сущее постиг, и чья душа полна благоволения, в толку сей рыцарь за свое спасение передо мной и мудростью моей. Он клялся мне красой моих очей награду дать по моему желанию. Пускай теперь исполнят обещание. Но Робер сказал, она права во всем, я рад бы за добро воздать добром, но 20 золотых вооружения и лошадь было все мое имение. А инок некий блудом возмущен, и это взял, когда я был смартон. И за спасительницу своею сейчас я рассчитаться не сумею. Выносит королева приговор.
всех участвующих лиц, пусть 20 золотых возьмет девица по уговору и взамен яиц. Коня дадим почтенной этой даме, оружие же останется за вами. Спасибо, молвит старая суду, но не коня имела я в виду. Не нужно мне Робера достояния, лишь сам Робер и есть предмет желания. Хочу царить я в сердце у него, и чтобы жил он счастье со мною. Ревнимым сердцем жажду одного, сегодня ж ночью стать его женою. Услышав сей нежданный монолог, Робер холодеет с головы до ног. Потом он поглядел, набравшись духу, внимательно на шуткую старуху, и в страхе, отшатнувшись, еле смог дрожащей рукой перекреститься и жалобно к судилищу воззвать. За что посмешищем я должен стать? Да лучше уж извольте приказать на чертовой мне бабушке жениться. Старуха бредит, выжив из ума. А так носит чувствительно весьма. О, сколь жестокое пренебрежение! Неверный, все мужчины таковы, но хоть я не мила ему, увы, моя любовь осилит отвращение. Я им пленилась и его пленю. Была б душа, и пусть я без сомнения красу уже недолгую храню, зато, не расточаясь в пустых порывах, созрели чувства, знанием изощрен, развился ум, ценил же Соломон разумных женщин выше, чем красивых. Конечно, я бедна, но что с того? Ведь бедность не бесчестит никого, и счастлив брак лишь роскошью постели. Вы сами, государа, неужели, прильнув на пышном ложе к королю, сильнее любите, чем я люблю? Примерном Филимоновому теле, любя Бавкиду, и любезен он век был счастлив в хижине своей. Лихие скорби, порождение злата, под сельским кровом неизвестны нам. Где нет роскоши, там нет разврата. Мы служим Богу, мы равны царям, мы основание славы государства, мы доблестных рожаем вам солдат. А разве ваши принцы заселят, как бедный люд, обширнейшие царства? Коль материнским счастьем увенчать мои надежды небу не угодно, Кимен иные блага может дать, цветы прекрасные, когда бесплодны. И буду я до гробовой доски на дереве любви срывать цветы. Вот и закончился наш сегодняшний вечер, дорогой мой друг. До свидания.